знаете, не более-менее хочется все играть в симулятор Кейс-симулятор 2. Так вот, ну давайте типа начнем. С вами Дагман или Миша, называйте меня как хотите. Давайте открывать. Я пытался когда-то выбить... Да, я пытался выбить Dragon Lore. Я хз, как я это сделал. Лаю. Да, я думаю, это очень затянется. Очень затянется. Мне уже розовая выпала, блин. Но ни разу не Dragon Lore. Ой. Это капец. Тут еще не все скины, ребят. Самый-то главный прикол. Говнище выпало. Да, даже этот. Ай, ладно, забудьте. Чем краснее, чем этот, чем типа он громче орет. О, норм. О, видите, там было пик, а тут прям как. Нет, только не Скарт Шторм. Фух, это хорошо. Ой, знаете, тут синий, это просто редкость. Не, ну опять Скарт 20 Шторм. Ну что это за, блин, день? Да, я еще чуть-чуть прибаливаю, но в школу-то я хожу. Пункт 45. Капец. Я уже, кстати, просрал некоторые вещички. Я мастер Гвардиан Элит. Да что ж там. Ага, все ясно. Ой, надоели ютуберы эти. Честно, вот серьезно, вот самим хочется повыпускать всяких видюх. О, а они выпускают всякую хрень, что-то новое хотя бы выпустить. Всякие ребянки, блин, ролплей, троллинги. Вот это все надоело. Вот серьезно, вот если меня смотрит популярный ютубер, он это поймет. Ну что это за хрень? Серьезно, вот что это новенькое бы сняли? Вот никогда еще не снимали какие-нибудь выживания, как ложка, например. Или вот во что я играю. Или даже, или вообще какой-нибудь КС. Я знаю, Фабирн снимает, по-моему, этот Море Геймс снимает. Этот Прилип, по-моему, канал его называется. А вот никто больше. Вот даже Спайк уже вообще забыл об этой игре. Ну вот что за ютубер, а? Все говно присылают. До сих пор мне еще не выпал Dragon Lore, этот легенда о драконе. Стой! Самое главное, что это не то, что я хотел. Ладно, он меня уже выпадал, и я, по-моему, даже есть. Хотя я его не вижу. Там ничего не выпало, да. Мастер Гвардиан Элит. Нет, серьезно. Что за... О, я же могу этот менять, да? Круто. Я не хочу, я хочу домой. Так, все, домой. Я и так дома сижу, вот снимаю. О, там Dragon Lore, по-моему, пролетело. Ладно, у меня есть АВП Азимов, я думаю, это уже что-то. Да, если вы не верите, сейчас вам покажу. Вот спорим есть, да, это не то, что я хотел вам показать. Вот, АВП Азимов, прям читайте. Есть еще М4А4 Азимов. Есть у меня П-90 Азимов. И был у меня еще один Азимов, который я просрал. Представляете? Вот так вот. Срать не нужно Азимов. Ой, да ладно, вы. Ой, да серьезно. До сих пор. Ребят, а вот дальше вам лучше не смотреть. Ой, это была такая запись, я когда смотрел, я просто уши оглохли. Я так закашлял от радости, что вот просто... Если вы не верите мне, то я сейчас ставлю эту запись. Да, я правда там уже чуть-чуть попаузил, и это чуть-чуть не дошло. Я просто там... Короче, Дагман или Миша... Ой, да что ж.